Как понять смысл слов «Тот, кто правит не по законам Аллаха, тот кафир»? Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаляму аля расулиллах. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Тот, кто не судит по закону Аллаха, тот является кафиром. Сейчас эта мас'аля, чтобы объяснить, целую лекцию мухадар может делать. Но коротко сказать, более легче. Если этим словам он подразумевает, это люди, которые правят сейчас, мусульман, и не судят по закону Аллаха, тагуты существуют арабских стран, из бывших исламских государств, под это не попадают. Это там говорится, тот, кто не по закону Аллаха, тот кафир. Потом, этот куфр может быть большой и маленький. Как сказал наши предки, из них многие табиини сказали, куфрун дуну куфр. Но просто муржииты нашего времени смешивают два разные вещи на одну хукму. Как судья исламского государства, судья халифата, судья исламского джамаата, который судит по Коране и Сунне. Если он взял рашва, имеется в виду взятку, и судил не по закону Аллаха, или за то, что его близкие привели к нему суд, как-то исказил, не судил по закону Аллаха, именно этот судья попадает под большим куфром или нет? Здесь разногласия ученых. Большинство ахлю-сунна валь-джамаа, ученые ахлю-сунна валь-джамаа говорят, те, кто все основа государства является исламским. Но в некоторых вопросах судья сам или хаким не посудил по закону Аллаха субханаху тааля. Тогда этот хаким попадает в маленький куфр, не вводит его ислама. Правитель. Этот правитель не выходит из ислама. Но он сделал большой грех, но маленький куфр. Второй мас'аля, который муржииты хотят смешивать на это и говорит, такой же хукм они приводят куда? Направление. И на законе, которые установили, поменяли шариат Аллаха на шариат тагута. Поменяли закон Аллаха на закон Британии или же Франции или самый выдуманный закон. Тот, кто из тагутов, из правителей, не говорю весь закон Аллаха, даже один закон из законов Аллаха поменял и поставил вместо этого закона хоть один пункт, поставил другой, даже пока он не посудил, уже поменял государственный закон, этим же он автоматически становится кафиром. Это единогласное мнение ахлю-сунны валь-джамаа до нашего времени. Ибн Таймия рахимахуллах, более расширенный, скажем, ход вопрос коротко было. В исламе, да, Ибн Таймия, тираны были, но они судили по закону Аллаха, но иногда зулму делали рабам Аллаха субхану тааля. Но изменив закон Аллаха, вместо него поставили другой закон, не было истории, пока татары не завоевали исламский, пока татары, которые не говорили, что ислам приняли. Они говорили, мы ислам приняли, но судили по законам Чингисхана. Называлось Ясик, ау Яса. Ибн Таймия говорит, и Ибн Касир тоже приводит в Биль-бидая ва нихая в книге, и афа хукм аль-джахилийяти ябгун, в аяте тавсире тоже Ибн Касир в тавсире приводит, и приводит Бидая ва нихая, те люди, и Ибн Таймия тоже говорит, те люди, кто оставил закон Аллаха субханаху ва тааля и судится по законам Ясика, единогласным мнением становится кафиром, надо против них воевать, пока они не будут судиться по законам Аллаха субханаху ва тааля. Не только даже закон тагута, например, французский закон не скажем. Два книги Аллаха сейчас, например. Коран есть. И до Корана, которые были Инджиль, Таурат, на Муса, на Иса, который был. Даже оставляя Коран, если мы будем судить по закону Таурата или по закону Инджиля, даже они будут неискаженными, этот человек является кафиром. Если даже закон Аллаха на другой закон, который Аллах субхану тааля аннулировал, если на него поменяем. А как же, если мы будем закон Аллаха менять на закон тагута Франции, или же Британии, или же Америки? Даже если мы скажем, оставление намаз не является куфром, хотя мы объяснили это, что это куфр, ну, допустим, говорим, что оставление намаз не является куфром. Но оставление намаз не хватает, если будем совершать намаз христианский, вместо намаза исламского убрали, пришли, начали креститься, совершать поклонение христианскому. Это единогласный кафир. Также убрали Коран, вместо него судим принесли другую книгу, вместо Корана и судимся к этому. Это единогласное мнение ахлю-сунна валь-джамаа. И никто не найдет из этих муржиитов, ни слова Ибн Аббаса, ни слова табиинов, кто говорит, поменять закон Аллаха на закон тагута не является куфром.
Хотя если даже этот тагут будет говорить, закон Аллаха лучше. Хотя даже он будет говорить, Коран, я верю, но сейчас я этим буду судить. Хотя Коран лучше. Такое мнение не было до нынешнего, пока это муржиты не появились. Пока это тагуты не появились, пока вот эти ученые зла не начали находить дорогу, чтобы эти тагуты не стали кафиром, потом против них чтобы не вышли. И мы знаем до 2010-2011 года, пока это арабское восстание не было, как ученые говорили на этих тагутов. Начиная Башар аль-Асад, начиная до его отец Хафиз аль-Асад, они были верующими. И ученые, которые в те времена, которые были в этих государствах, всегда их хвалили и называли их чуть ли не амиру муминин. Как в Сирии были такие же правительственные ученые, как хвалили Хафиз аль-Асад, его сын Башар. Никто из них не говорил, что они являются кафирами. За что? Почему это слова Ибн Аббаса сейчас практикуют и объясняют, хотят куфр, дуну куфра и куфр, маленький куфр, почему хотят назвать? Чтобы этих тагутов не говорят, что они не кафиры, потом что становится? Если он не кафир, значит мы должны их подчиняться. Если не кафир, значит мы должны от них брать разрешение воевать против наших врагов. И получается, искажаем мы ислам полностью. Из-за этого я еще объявляю, нету. Тот, кто поменял закон Аллаха на закон тагута, является куфром. Чтобы не игрались, они приводят, тот, кто не судит по закону, это является кафир. Это небольшой куфр, маленький куфр, сказал Ибн Аббас, говорят, хотя это в хадисе есть разглас, но таби'ины слова есть, это маленький куфр, мы с этим не будем спорить. Допустим, это так. Мы с вами спорим, куфры сейчас тагуты, которые куфры есть, это выше этого. Они не оставили ни один дверь куфра, который они не зашли. И мы это говорим, кто поменял закон Аллаха и на закон, на человеческий, который поставили придуманный закон, это является куфром. Аллах в Коране говорит, «Ам лахум шурака, шарау лахум мин ад-дини ма лам я'зан бихи Аллах». Для них, если шурака, компаньон для Аллаха, шарик, чтоб им дал какой-то шариат, установил закон, который не дал разрешения Аллаху субхану ва тааля. Нету такого. Кто издает законы, помимо законов Аллаха, он себя ставит наравне Аллаха субхану ва тааля. Этот человек является тагутом, этот человек является кафиром. Валиязу биллах. Валлаху а'лам.